Министерство внутренних дел решило провести этот экстренный брифинг в связи с тем, что ситуация, сложившаяся в захваченных так называемыми сепаратистами городах, в частности Славянске и Краматорске, уже э, не носит характера какой-либо политической деятельности. Она э, эта ситуация носит признаки спецоперации иностранного государства с признаками военных преступлений. И этих людей уже сложно называть сепаратистами, это иностранные диверсанты и местный криминалитет, которые превратили, превращают захваченные ими города в место террора. Сегодня был, было опознано тело пропавшего депутата Горловского городского совета Владимира Рыбака. Он пропал 17 числа, и сегодня было опознано... Его тело и еще одно тело пока не опознано. На этих телах многочисленные следы пыток, которые вы сможете увидеть, и весьма характерный способ убийства. То есть им были при жизни вспороты животы, прикреплены на спины рюкзаки с песком и они были брошены в воду еще живыми. По свидетельству экспертов, этот почерк характерен для российских спецподразделений и парамилитарных организаций типа казачества. Хочу подчеркнуть, что убитый депутат Владимир Рыбак, он был не только оппозиционным политиком, но он был и сотрудником милиции, сотрудником уголовного розыска, в котором он прослужил 14 лет. Его пытали и Зверски убили за то, что он был, не протестовал против действий сепаратистов и пытался восстановить украинскую символику в Славянске, в частности флаг. Нам же известно место пыток и место, в котором содержится на данный момент неизвестное число похищенных граждан Славянска и журналистов. И это место пыток. У нас есть свидетели, которые дали показания о том, что они слышали разговоры так называемых зеленых человечков, которые хвастались этими убийствами. У нас есть второй свидетель, который видел этих людей еще живыми в камерах этой пыточной, и которому удалось спастись оттуда. По всей видимости эти убийства, э, точнее то, что тела были найдены, обеспокоило захватчиков, потому что местный морг был ими вскоре захвачен, был захвачен судебный медик и прокурор. В данный момент следствие выясняет, с какой целью они были захвачены. Эскалация напряжения в захваченных городах возрастает с каждым часом. То есть буквально каждые несколько часов у нас появляется информация о похищенных, избитых людях. Нам известно, что похищены журналисты, как наши, в частности, Антон Дейнека и американский журналист Саймон Островский. предотвратить дальнейший рост этого террора политическими средствами, видимо, уже невозможно. Министр внутренних дел сейчас находится на экстренном заседании Кабмина. Детали происшедшего расскажет заместитель начальника департамента уголовного розыска Редько Сергей Дмитриевич. Добрый вечер всем. Хочу напомнить события, которые произошли 17 апреля 2014 года в городе Горловке. Наш мой коллега Рыбак Владимир около 18 часов находился на проспекте Победы в городе Горловке Донецкой области. И после всех событий, которые были связаны с действиями сепаратистов. Естественно, нормальный человек, законопослушный гражданин, патриот своего государства, сотрудник уголовного розыска, естественно, проявил свою гражданскую позицию, как и позицию свою верности и присяги органов внутренних дел, и направился в городской совет к мэру, чтобы выяснить все обстоятельства, почему была сменена символика и наш государственный флаг на флаг иной, так называемой Донецкой республики. Во время захода в помещение городского совета у него возник конфликт с представителями Донецкой республики, который перерос в словесную перепалку. В это время четыре человека в камуфляже и в балаклавах оттеснили его от входа в городской совет, насильно посадили в автомобиль, на котором скрылись в неизвестном направлении. Это подтверждается есть и определенными заснятыми видеокамерами, и свидетелем, который непосредственно на глазах все это происходило. Естественно, были предприняты все от нас, зависимые в тех условиях и, возможно, проводимые мероприятия для его установления. Но телефон был отключен, мобильный, и по быстрым следам, скажем так, установить, где он находится, неизвестно. Но сегодня, 19, вернее, 19 числа, 19 числа было двумя гражданами. Было обнаружено тело также двух погибших в реке Торес, это возле поселка городского типа Райгородок Донецкой области. Это Торес впадает в район, в речку Северский Донец. И среди них был опознан депутат городского, Горловского городского совета Владимир Рыбак. Второе лицо, еще не опознано. мероприятие по установлению его личности продолжаются. Те телесные повреждения, которые характерны и которые на сегодняшний момент и на фотографиях мы видим, и те, которые и судмедэкспертом зафиксированы, это тяжелые комбинированные травмы всего тела, причем со следами пыток. Это ожоги на лице, вплоть до того, что даже кожа и щека пропалена внутрь. Это резы и раны по всему телу, в том числе и на лице, и на конечностях. Это вспоротые животы, извините за такое слово. И на телах полностью они без одежды, и на телах были одеты вещественные мешки, вещевые мешки армейского плана. В одном из них даже нашли флягу армейского образца с неизвестной жидкостью. Эти вещь мешки были наполнены песком. Понятно, для чего это было сделано. Для того, чтобы труп не всплыл, а в споротый живот это было сделано для того, что при нахождении, при нахождении в воде в брюшной полости скапливаются газы и благодаря, как бы, этим, благодаря этим газам любое тело оно всплывает на поверхность. Здесь было сделано специально для того, чтобы тела эти не всплыли и как можно дольше, ну, и дольше находились в воде, для того, чтобы потом фактически их невозможно было бы опознать. На сегодня это опознаваемые лица. Я говорю, что еще может быть неделю с потеплением бы воды. Лица трудно было бы узнать, это только с помощью уже проведения экспертизы ДНК. Конечно, трагические события, но вместе с тем мероприятие по раскрытию этих преступлений продолжается. Во-первых, нам установлено место, где проводятся пытки. Есть свидетели, один из которых видал наших двоих, в том числе и рыбака Владимира, со следами пыток. Другой свидетель слыхал вот так называемых, под, а эти лица нашей и рыбаки, другой неизвестной, находились под охраной так называемых зеленых человечков. Кроме того, один из свидетелей слыхал, как так называемые эти зеленые человечки обрывистыми фразами упоминали о том, что они имеют пленника и которые подвергались пыткам. Все эти звенья, даже сегодняшнее сообщение, которое распространяется в средствах в интернете про похищение американского журналиста, мы считаем, что это все цепи одной, звенья, звенья одной цепи. Это и похищение нашего рыбака Владимира, и американского журналиста, и многих других, которые на сегодняшний момент, это уже не первые факты такие, их множество фактов. И сегодня Славянск уже превратился такой в очах брутальной такой преступности. Там никаких разговоров фактически своими действиями эти сепаратисты какие-то преследуют свои цели. Сегодня это все выходит только на то, что вся это их какое-то освободительное движение или что они там пытаются доказать всем, превращается в простой криминалитет с похищением людей, их убийствами и терроризированием местного населения. Помимо там уже известных в прессе стрелка и беса, как сотрудников российских спецслужб, сейчас уже известны факты о нахождении в Славянске от 40 до 50 представителей российской армии. Помимо этого, там присутствуют еще парамилитарные структуры в виде казачества и всяческих союзов. То есть город фактически в блокаде. И во взаимодействии с всеми оперативными службами Украины, да, ведутся мероприятия и по изобличению организаторов всех этих сепарати сепаратистского движения и лиц, причастных именно к совершению преступлений. Но вот на сегодняшний момент мы можем оперировать такими данными о том, что установлено, я повторюсь, где-то от 40 до 50 военнослужащих Российской Федерации на территории Славянска, которые непосредственно причастны именно уже к воинским преступлениям. Это такой факт, я говорю, что он уже фактически доказан.